Қожаны жықалы, өзбеклердің сарасы, иғылар зөрлердің бары, шерлер дұр асы. Эрдері файтинг, чемпионшип, өзгәчә яндошыш, өзгәчә тиш. Зөрлерден бөл, ұзоғлашар қаттар, бізәні өзбеген шерде батар. Шер, шер, шерде батар бізі шер, шер, шерде батар бізі шер, шер, шерде батар бізі шер, шер, шерде батар, шер, шер. Шерде батар бізі шер, шерде батар бізі шер, шерде батар бізі шер, шерде батар. Эртери файтинг, номер один өзбекден қочылмас файт дегенден кейін. Көз еш оқады, фақат ғалабадан сөң. Өзбек байроғы көтерілгенден сөң. Шер, депада шер, өзбек промоушен ақыда езілді шер. ММА оламы да қалы, бары олдынды. Камар үшін жәң турнирлары олдынды. Шерде батар. Bugunning o'zida boshlang va Mosbet bilan chempion bo'ling. Mosbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi kirganlarga 3 million so'm bonus. O'z hayotingizning muallifi bo'ling. Так что, благотворительность приветствует. Ну что, едем дальше? Едем дальше, едем дальше. А у нас впереди весовая категория до 70 килограмм. И в красный угол октагона я хочу пригласить бойца из Узбекистана. Встречайте, Низамов Умит! Кызыл бурчакта Низамов Умит каршы 25-70 килограмм. Низамов Узбекистан город Карши. 25 лет, 70 килограмм, да легкий вес. 1,80 м рост. Отрицательный рекорд, да. Одно поражение, есть возможность это поражение сейчас закрыть, правда, это поражение было по любителям, а здесь уже профессиональный бой. А нет, это у Мида профессиональный бой, и сейчас возможность здесь закрыть поражение. Выйти в ноль, как говорится. Hammaga. Mening ismim Nizom Fumijon, Qashqadaryo viloyati, Kasb tumanidanman. Yoshligimdan kurash sport turiga qatnashib kelaman. Kurash, dzyudo, rukopashni bo'ylari qatnashib kelaman. Oilamizda yetishmovchilik sababli shu tufayli Moskvaga kelib chiqqanmiz. Musofirchilikda, keyin shu musofirchilikda yurib, o'rtoqlarim, jo'ralarim taklif qilgan Shohjahon Game'ni shu yerga kelib shug'ullanib, o'zimizni kuchimizni ko'rsatib, O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga olib chiqmoqchimiz. Nasib bo'lsa, mana 26-chi sanada iyunda sherlar jangi bo'ladigan jangda qo'limizdan kelgancha harakat qilib, hammaga omad tilayman. Hozirda men o'zim ustimda ustozim bilan faqat barbada, kontrda, stoykada, lapada ishlamoqdamiz. Saperligimni ko'rdim, saperligimni ishlashlari juda yaxshi, stoykada yaxshi ishlagan. Saperligimga ham omad tilab qolaman. Yutish, yutmaslik bu avvalambor hammasi Allohdan. Hammaga omad tilab qolaman. Ustam aka Rahmonovga ham addishu rahmat aytamiz. Mana shunaqa bilagimizda kuchi bor chempionlarni o'zimizdan chiqargan buyuk-buyuk chempion bolalarni dunyoga tanitayotganlari uchun addishu rahmat. Азиюкла, как он приглашается его соперник.
встречайте, Анарбаев Муратжан! Как курчакта, Анарбаев Муратжан, 23 йош, 70 килограмм. Коламыз, Самарканд! Анарбаев Муратжан из Самарканда, 23 года, вес 70 килограмм, рост 1,74 м, 7-0 любительский рекорд. Одна победа на поражении профессиональный. Да, 1-0 профессиональный рекорд. Опытный боец. Assalomu alaykum. Ismim Anarboyev Murodjon. Samarqand viloyati Jomboy tumanida Katta Xudo mahalla Shayman qishlog'ida tug'ilganman. 1998 yil 19 martda tug'ilganman. Yoshligimdan muntazam rukavasini boy bo'yicha turnovka qilganman. Oldingi trenerim Bultakov Akmal bo'lgan. Hozirda Moskvaga kelganimga 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri ana MMA sport turi bilan shug'ullanyapman. Hozirgi trenerim Baxtiyor, klubim Amir Temur. Kelgandan beri 7 ta jang o'tkazdim. 6 ta lubitelchi, 1 ta pro. Ikkinchida 1-chi o'rin pobeda bilan yakunladim. Assalomu alaykum. Mani ismim Bahodir, familiyam Xolmurodov. O'zim destvishchi boyes, trenerman. Amir Temur klubida trener deb kelaman. Hozirgi kunda Murodjon davolasa yaqinda bo'lib o'tadigan 26-iyunda Sherlar jangi MMA turniriga bolani chiqaramiz. Xudo xolasa yaxshi natijalarni ko'rsatadigan umiddamiz. Kelinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Sizlarni poddeskalaringiz biz uchun juda ham muhim. Hozirda barba bilan ham shug'ullanayotgan stoyka bilan ishlayapman. Davai. Nasib inshaalloh. Shapinlayman, omad sherlar jangida mana qatnashayapman. Inshaalloh Xudo xolasa pobeda bo'ladi. Локтями и коленями в голову работаем только в стойке. За сетку перчатки шорта не хватает. 30 секунд дается работать для работы в парке. Покажите красивый бой. Углом. Углом был. Тепло очень поприветствовать друг друга бойцы. Кобзан убит в красном. Октагон и Анарбоев и Муратжон. Возвращайтесь вперед. Левши на стороне и сразу же наносит сильнейшей рукой левый акцентированный удар. Муратжон идет реваншироваться. Хорошо, третий раз Муратжон пробивает. Причем такое ощущение, что он ловит вот кончиками пальцев внутренний лоу-кик. Я имею в виду Муратжон. Но при этом этого даст... О, глухой нокаут!
хай-кик, и Анарбой Мураджон показывает, что опыт имеет значение. А ты знаешь, он пристрелял ногу вот этими внутренними лоу-киками, а затем перевел на голову. Тяжелейший нокаут. Вот это да. Мы смотрим повторы. Конечно, грубейшая ошибка вот так ловить удары руками. Да, глухой нокаут. Это только техники традиционного карате, наверное, такие вещи могут рекомендовать. Жаргонно может звучит, но прикормил лоу-киками. Роскошный нокаут от узбекского. И остается непобежденным, идет уже две победы на профессиональном арене. Да, это было круто. Ну что ж, у нас появляется еще один претендент на статус нокаут вечера. Да, круто. Соперник хакыда, турнир хакыда, хайлдарлик бөлім еу, хамас хакыда бір өзіп бейзе. Аланам бала, салам алейкум! Сиверлер Жангер, Рахмат! Аттусия Президент, Бақтыл бар! Bahadır Akin'e rahmet. Kulübü Mert Amir Tümer, Adüce Şamakın. Молодец, камгап, красавчик. Умай зверься. Умит. Слушай, ну как ты себя чувствуешь? Нормально? Ну что, даю тебе слово, расскажи, как так вышло, что так получилось. Я понимаю, что это спорт, всякое бывает. Вот. Ну, может быть, ты хочешь поблагодарить кого-нибудь, привет передать. Всем ассаламу алейкум. Все бывают такие моменты. Честно вам сказать, я вообще где-то через дня приготовил за это бой, братан. Раньше вообще где-то полтора года вообще не занимался нигде, ни с кем. Вообще не дрался, братан. Спасибо вам. Рустам Рахмонову тоже спасибо за этот турнир. От души, брат. Ассаламу алейкум. Молодец, давай, держись. Он вас без слов. Следующий бой. Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam, do'stlar. Demak, sherlar jangi proyektimizdan keyin mana hozir bizda ozgina vaqt bor va komandamiz taklifiga qaraganda, shu bilan bir qator direktda juda ham ko'p yozyapsizlar. Rustam aka yana bitta YouTube darsligini onlayn offlayn kursini qiling deydi. O'tgan patokda 20 ta odam o'rgandik. Shu 20 ta odam o'rganligimiz tufayli ko'pchilik qatnasha olmay qoldi. Shu talab va istaklarga binoan biz YouTube darsligimizni 2-sini boshladik. Bu darslik nima haqida? Qanday bo'ladi degan savollarga javob bermoqchiman. O'tgan patokdagi bizni shogirdlarimizga qo'ldan kelguncha men opshi ma'noda unikalni zadaniyalar berdim. Bu zadaniyalarni, shu topshiriqlarni kimdir bajara oldi, kimdir bajara olmadi. Vaqt kelib nima uchun bu topshiriqlarni berganini tushunishar. Lekin o'ylaymanki, topshiriqlar qiyin bo'ldi o'ziga yarasha. Tak shu shuncha o'tganlar bo'ldi, o'tmaganlar bo'ldi. Boshida ham aytib o'tdim, shu hammaylar bu hammalardan bloger chiqmaydi. Chunki bloger bo'lish uchun minimum вообще безбашенный бо'lish kerak, katta o'ylash kerak, katta maqsadlar qo'yish kerak. Demak, shu o'tgan bizni patokimizdagi bizni o'quvchilarni bir hozir kadrlarni qo'yib beraman. Mana shu ofisda bo'lib o'tdi. Content qulida, tushunyapsizmi? Content odam yaratish kerak. Oybek Rayimberdiyev. Men Xorazmdan nima bu? Shukdir. Bu erkak o'rin. Bularga men ishonmaganman-da. Blogger bo'lishiga. Qayerdan ko'radi shu vazni?
Siz Amerika'da durup Özbekçe video çıkarsa, Özbekistan'da görürse bu boşta sunma. Amerikanlısı da görürse boşta sunma. Bir şey değil. Hani o adam özünü, maksadını görmeyi, yaşaş bunu, indirin istemeyi. Özbekçilik diyenler ben çıkarsın. Özbekçilik diyen bir tane okuyor musun? Aytinçisiz, ateist misiniz? Yok, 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 yok. Bizden görüp öbürü onlardan çıkan deyin de, zereoden yapmayın bu zorunlarda. Bu patokayan boryoğu 20 ata joy olamız dostlar, 20 ata odamga joy bor. Şunçun birinchilardan yozilib qo'yishingiz mumkin. Mana telefon raqamlarni ekranlarda ko'ryapsizlar. Shu bilan bir qatorda boshqa populyarni blogerlarni ham olib keldim ofisga, ular bilan ham bolla suhbat qilishdi. O'ziga kerakli bo'lgan savollarni berishdi. Blogerlar bilan o'zgina informatsiya almashdi. Bu ham o'ylaymanki juda katta motivatsiya va o'ziga xos bir o'ziga kerakli bo'lgan informatsiyalarni olishdi. Demak do'stlar, bu darsligim вообще boshqacha bo'ladi. Undan ham ko'ra biz o'tirib komanda bilan razrabotka qildik va unikalniroq bo'ladi dars. Bo'li qiyinroq bo'ladi deb aytishman mumkin. Chunki o'tgan patokdagi men o'quvchilarimdan bittasini talantli o'quvchini olib, o'zimga kak o'zim produserat qilib, unga o'zim mavzu tanlab berishim kerak edi, lekin uzr talantli bola chiqmadi. Bor talantli bolalar ham boru, lekin ularda o'ziga yarasha hayotiy muammolari bo'lganligi uchun o'ylaymanki, hozir vaqti emas. Ikkinchi patokimizdagi o'quvchilarimga men yanada bir bonus sifatida bir sovg'a tariqasida GoPro Hero 8 Black'ni sovg'a qilmoqchiman. Shu prosta mana shu kamera bilan boshlashingiz mumkin. Eng talantli bolaga buni sovg'a qilaman. Mana hozir video ham olyapmiz, montajyorlar ozgina qiynalishi uchun. Mana shu kamera sizniki bo'lishi mumkin. Shuning uchun keling, mana onlayn, offlayn kursimga qatnashing. Nima uchun onlayn, offlayn deyapman? Buni esa hozir tushuntirib beraman. Offlayn va onlayn tarzida deyishimning sababi nimada? Onlayn tarzida, agar siz boshqa shaharda bo'lsangiz, masalan, Moskva, Yekaterinburg, Samara yoki вообще Amerikada boshqa shaharda bo'lsangiz, bizni onlayn tarzda kuzatib borasiz va onlayn tarzda bizga savollaringizni berishingiz mumkin. Aynan shu ofisimizda mana shu o'quvchilar bilan o'tirib offlayn dars o'tayotgan paytimiz siz ham prямой translyatsiya shu programma orqali ko'rib turasizlar. Savollaringizni berasizlar, zadaniyalar olasizlar. Bu o'ylaymanki kruta. Offlayn tarzda esa bemalol kelib, o'zim bilan lichna suhbat qilib, lichna o'tirib gaplashib, savollaringizni berib, hamma narsani lichna o'zimdan o'rganishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda do'stlar, kanallarni ochishga yordam beramiz. Kanallarda format qilamiz. Kanalga bloqchalar taqlashni o'rganasizlar, subtitrlar. Bu juda ham ko'p YouTube'da o'ziga yarasha nozik masalalar bu. YouTube haqida qanaqangidir ilm olib, aynan YouTube'da o'zingiz kak blogger sifatida rivojlanishingizga bir katta imkoniyat bu. Qo'llab bo'y bermang imkoniyatni aytib o'tdim, yana eng talantli bolani olamiz. GoPro 8 sovg'a qilaman, shu bilan bir qatorda proyekt beraman, men bilan birga shu komandamiz bilan birga o'sadir rivojlanadi. Welcome do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotlar do'stlar ekranlarda ko'rib turibsizlar. Bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qolgan savollarga bonusi javob berishadi bo'ldi. Takto hammaga omad, kelinglar birgalikda o'saylik. Ребята, многие с понятиями такими мужскими, вообще, вообще в бывшем СНГ, скажем так, да, в бывшем соцлагере. И пытаются они сказать, что я не люблю там трэш-ток, я за спорт. Но они в этот момент забывают, что они участники, по сути, шоу-бизнеса. И то, откуда нам пришло это Запад, называется спортс-энтертеймент, спортивные развлечения. И без трэш-тока никуда, как мне кажется. Я... Да, нужно придумать просто наш формат трэш-тока, понятный нашей аудитории, не задевающий что-то личное, ну, у, да, оппонентов. Личное и близких. Я никогда не забуду пресс-конференцию Конора Макгрегора и Хабиба Нурмагомедова перед боем. То, что там наговорил Конор Макгрегор, это, конечно, непередаваемо.
Ozarbek, 1997 yil Namangan tuman Mulugudin qishlog'ida tug'ilganman. Rossiyaga ishlagani kelib, shu yoshligimdan sportga qiziqishi bo'lgan. Moskvaga 2015 yil ishlagani kelganman. 2020 yildan bos shu Shohjahon gumda tirnoqqa qilib kelaman. Muhammad Qodir Qodir aka Sabirov ustozimiz she'rlar jangiga tayyorgarlik qilyamiz. Kuniga 2 mahaldan tirnoqqa qilib, veskaniyat qilib, barba bilan ko'proq shug'ullanyapman hozirgi paytda. Xudo xohlasa 26 kuni Moskvada Krilov Sovetda bo'y bo'lib o'tadi. Shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Saperligimga ham omad. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Alhamdulillah. Страшно подумать, что в наших широтах люди так начнут общаться. Это совсем не наша культура, но какой-то формат, как ты правильно отметил, у нас должен быть. Потому что без этого... Так, а тем временем мы видим, в октагон выходит Бегалит Огизбоев, ему 20 лет. У него 11 боев, ни одного поражения. По любителям это весовая категория до 70 килограммов. Легкий вес. У меня, если честно, вопрос. 70 ли килограммов весит Бегали? Там внешне как будто бы... И 77, и 83. 84, да. Да, 84. Вполне. Итак, дорогие друзья, представляем бойцов данной пары. Слева от меня боец из Красного угла. Его возраст 24 года. Рост 170 сантиметров. Он из Узбекистана, город Наманган. Приветствуйте, Буйон Адумалика. А справа от меня его соперник из синего угла. Возраст 23 года, рост 171 сантиметр. Он из города Андиджан. Приветствуйте, Рахматулло Андиджану. Спасибо, друзья. Внимательно слушаем мои команды, правил не нарушаем. Голову не бьем. Затылок, позвоночник, пах не бьем. Локтями, коленями в голову работаем только в стойке. Засетка, перчатки, шорты не хватает. 30 секунд в партере работаем. Покажите красивый гол. По углам. Стуки сбоев, Бегали, Каримов, Хикматило. Оба спортсмена из Узбекистана. Первый раунд. Легкий вес. Каримов в зеленых шортах. Бегали в оранжевых. Ну и Бегали. Красный тейп, красные перчатки. То есть он боец из красного угла. И Хикматило боец из синего угла. Сейчас атакует боец синего угла Каримов. Атаковал точнее, потому что поменялось тут же. А, у нас захват. Есть возможность выйти на болевой. На ногу. Успевает Хикматило провести болевой на ногу. Опускает джеб. Его сейчас было очень рискованное движение. С ударом ходил Хикматило, Бегали в этот момент присел, и было видно, что удар до цели дошел.
Так, в фулл-маунте находится сейчас Хикматило. Есть возможность выйти в фулл-маунт. Вяжет Бегали. И вот если сейчас удастся отжать руки оппонента, может возможность финишировать будет у Хикматило. Жесткий захват. Удушающий. Бегали пытается провести. Руки по подбородку. Вроде хороший захват. Посмотрим, что из этого будет. И хватит ему времени. И раунд закончен. Своего оппонента. Есть возможность взять захват. Небольшая ошибка произошла у нас. Как Игорь, ты правильно предположил, бойцы в категории 77 килограмм. И в красном был раз. Бунет Абдулмаликов, а в синем Рахматулло Эрфинджонов. Приносим свои извинения, но вы были дезинформированы. Кстати, недостаток этих правил в том, что бойцы знают, 30 секунд дается на борьбу. Соответственно, можно просто ничего не делать и секундомер
Да, секундомер будет остановлен, и бойцов подымут в сторону. На минимальных оборотах. В борьбе в партере боец из синего угла, и раунд закончен. Активно сейчас приводят в порядок. Да. Капли долетают даже к нам. Достается. Да, на комментаторскую позицию. Третий раунд. Поджимает боец из красного угла. Но поджимает чисто психологически, да, он занимает центр ринга, идет вперед. Но чувствуется, что много сил отдано бойцами за первые два раунда. И вот только сейчас начинаются какие-то активные действия. Пропускает боец из синего угла очень сильно. И еще один удар пропускает. Пошатнул его. Есть возможность у Бегали закончить этот бой. Досрочно было попадание. И тем более, по этим правилам нет ограничений в атаке в стойке. Так что есть все шансы финишировать соперника. Вроде неплохо получается. Соперник явно устал. И опять же Хикматило шел вперед с опущенными руками, то есть была возможность пробивать с дальней дистанции. Гали вновь накрывает своего оппонента. Выпал от Капа. Да, Кап теряет боец синего угла. Пропускал несколько акцентированных ударов Хикматило. Даже наелся уже ударами, но все равно стоит на ногах и держится 44 секунды до конца боя.
общем, есть попадание, да, есть попадание. В общем, немного времени остается до конца раунда, и вот сейчас за эти последние секунды бойцы... Граничный подбородок демонстрирует нам боец синего угла, пропускает навстречу и прямые, и боковые, но держится и даже его не шатает. На мой взгляд, победил боец из красного угла. Мне кажется, однозначно. Тем более, сколько ударов пропустил боец синего угла под занавес вообще боя. Он прям буквально наелся. Как говорят, на боксерском сленге в кабину все прилетело. Слушаем. Да, дорогие друзья, в этом бою с минимальным преимуществом победу одержит боец из красного угла. На правах победителя даю тебе микрофон, поделись своими эмоциями. И Мухаммад Калбайкан, рахмат айтаман, что сюда чыкал. Бутоку болгай берген учен. Кама болгай башу спасибо. Алхамдулилла. Алхамдулилла. Раздавчи.
Искандар. Искандар. Ахмат. Адуши. Молодец. Иган Илага. Өткен. Икі оғыз. Гапур сайыз. Александр Сергеевич, Нодра КГ. И самое главное, мы боялись, Тборхарат Мавжима, Хамаларе молодцы, Бюрге Чикши уже победа, был Ютуб, поэтому Хамаларе Гаумат, удачи, кто холосы, мы на нам как-то тоже рады ушамас. Есть что, Кютка Рустурган Дарфера, мы молодым Борсилямом кей. Скарбалар, я не представляю твоему. Ассаламу алейкум, Ахмага. Всех приветствую. Авалонбор, бренчу, рахмат. Авалонбор, мага, чудеям приятно, что сляну обрали келеб михмон буганымдан. И хамма-хамма боецлега, каттаков рахмат. И организаторлега также рахмат, чудей. Широйли бойлен организават клетсиз. Спорт бу соглом гаровы. Yanada yuqori cho'qqilarga, yanada katta-katta o'ynay jahonlardan chiqib, ushbu shoular davom etishini sportsmenlarimiz chiqishini xohlab qolamiz. Tolko Omad aka, uspexov. Rahmat hammaga. Rahmat. Otabek, Ali Jonovich. Yechi mushki to'lishlar uchun. Rasatchik, rahmat. Hamza, assalomu alaykum do'stlar. Avvalambor aziz mehmonlar. Bo'ylimiz juda ham bugun bo'y zo'r bo'lib o'tadi. Rustam Rahmonovga rahmat, juda ham zo'r bo'y o'tkazdi o'zimizda o'zbek xalqiga kerakli samoy masshtabni bo'ylani o'tkazyapti. Yechishda yo'q ketadi. Bosh bo'ladi. Ha, podeshka saylar ham bo'lib o'ladi. Sportsmen bo'lib o'tdiman. Так что, Умат, газ босамыз. Рахмат, Хамайлар. Хамайларды бүгін келді көртілгенде курстама. Рахмат. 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 Азатыр бойын көрілі. Рахмат. Бітарасын, бітарасын. Бітарасын. Давай. Бейт жа. Ақты күшін олайды. Все, рахмат. Александр. Ну что скажешь? Слушай, я скажу, что я все, мне кажется, с каждым разом все больше и больше начинаю понимать узбекистанский язык. Я все-таки никак был пуховерен, так что Узбекистан очень красивый город, мой очень красивая страна и город прекрасный. Да, сейчас нам свет поправит, если на нас можно объявить, обидел. А ты, кстати, в курсе насчет такой организации, как MFC. Конечно. А такой организации, как УФЛ. Это же ты. Да, точно, это же я. А ты знаешь, что я провожу два турнира? В Санкт-Петербурге. И в Москве. Да. Да. Хотел сделать объявление, дорогие друзья, что у нас пройдет два турнира в лиге MFC УФЛ. Это любительская лига и профессиональная, где вы можете принять участие. Как и любители, так и как и профессионалы. Ну а за всей информацией вы можете найти у меня, Александр Метаморфоза, Инстаграм, везде. Все будет на экране. Да, так что будет все круто. Всех ждем 3 июля Санкт-Петербург, 25 июля Москва. Ну что, а мы тем самым двигаемся дальше. И у нас следующая пара. Давай, давай, дальше. Да. Следующая пара из Санкт-Петербурга до 66 килограмм. И в красный угол оттороны я хочу пригласить бойца, представляющего Кыргызстан. Встречайте, Макса Жакшинбек! И вот, друзья, у нас сегодня впервые боец из Кыргызстана. Максат Жакшибек. Ему 25 лет. Его рост 1 метр 75 сантиметров, весовая категория до 66 килограммов. Thank you.
Мамытин. Менин фамилиям Жакшыбекулу Максат. Жашым 23-те, 95-чи жыл туулган. Кыргызстандан болом. Кыргызстан Талас облусунан болом. Буга чейин мен вольный борьба менен машыгып келгем. Адан кийин ММА түрүнө кызыгып, ММА-ге кызыгып, ММА менен машыгып жүрөбүз. Буга чейин Кыргызстанда тренировка кылып келгем. Москвага келгенине 4 айдай болуп калды. Бияка келгенден баштап мен жаш күчтө тренировка кылып атам азыркы учурда. Бул организацияны мен дос балам Абдывахит дос балам айтып калды. Ушундай организацияда сага шанс болуп атат. Өзүңдү сынап көр деп айтты. Бул жака келип кастингден өттүк. Буйурса өзүбүздү сынап результат көрсөтөйүн деп келдик. Мен соперниге да ийгилик, ага да ийгилик тилейм. Буйурса жакшы бой көрсөтөбүз. Буйурса Кыргызстан желегин көтөрүп жаш күчтүн атын чыгарганга аракет кылабыз. Буйурса результат көрсөтөбүз. Соперниге ийгилик. Встречайте, он полает Жахангир Акбалаев, ему также 25 лет, рост приблизительно одинаковый, 1 метр 76 сантиметров. Представляете, Узбекистан, Кыргызстан против Узбекистана, да, и парень у нас также дебютанты на профессиональном октагоне, полулегкий вес. Игорь, как впечатление от боев so far? Ну, отдельные бои, конечно же, ураганные, особенно в начале турнира. И я обратил внимание, что иногда дебютанты показывают более такие ожесточенные, яркие бои, потому что профессиональные бойцы, у которых уже есть рекорд, они более осторожно, более рационально, прагматично подходят к боям. А дебютанты бьются без оглядки, как в последний раз. Да, мне это тоже. Окубалаев Жохангир, Узбекистан, Андижон вилояти, Булобаш туманиданман. Яшим 25-те. Россияга 2017 yil келдим. Охрана бўлиб ишлайман. Шерлар жанги лигасини бўрга келдим, отбордан яхши ўтдим ва менга бўй беришди. Қолган барча нарсаларни бўйда кўрсатдим. Слева от меня бойцы из красного угла. Он представляет Кыргызстан. Его возраст 25 лет, рост 170 сантиметров. Он родом из города Талас. Приветствуйте, Максат Жашимбек! А справа от меня его соперник в синем углу. Его возраст 25 лет, рост 176 сантиметров. Он представляет Узбекистан. Город Андижан. Приветствуйте, внимательно слушаем мои команды, право не нарушаем. Голову в голову не бьем. Затылок, позвоночник, пах не бьем. Локтями и коленями в голову работаем только в стойке. За сетку, перчатки, шорты не хватает. 30 секунд работаем в парке. Покажите красивый бой. По углам. И у нас начинается первый раунд. Стойка. Не откуда, не откуда. И сразу же лоу-кик. Жахангир, боец из синего угла. Ну, о чем я и говорил, что дебютанты без разведки, да, без всякого прагматизма сразу же начинают вести активную борьбу.
кажется, еще поддержка вообще. Здесь много ребят из Узбекистана, Таджикистана. И получается, в принципе, они дерутся. О, подхват под одной ногой, шикарный был. Очень красиво. Это был Япон, если он будет так сделать. Ты по-своему, да, по-дзюдоистски оцениваешь? Срывает сейчас Жакшибек захват. И есть возможность атаковать. 30 секунд прошли. Бойцов поднимают стойку. Ну, как-то очень прямолинейно и неподготовленно пошел в борьбу сейчас Жахангир. Все увидел, так сказать. Опускает голову. Да, идет вперед с опущенной головой, наносит удары. По-своему, это хороший подарок, нанести апперкот. Именно вот более опытного бойца, потому что дебютанты как-то игнорируют. Мы первый раз видим, как люди с опущенной головой идут, и все-таки он... И вот теперь Жакшибек вынужден был спасаться в борьбе. Удалось забрать спину. Хороший плотный захват. И чуть-чуть остается и заканчивается раунд. Но близок был сейчас к победе Жахангир. Явно поверил в свои силы еще сильнее и рвется в бой буквально. А когда боец чувствует то, что у него получается, ловит этот самый кураж, у него как будто открывается второе дыхание. Рефери в октагоне требует протереть угол. Ну, дополнительные секунды для того, чтобы прийти в себя, получили оба бойца ввиду этой задержки небольшой. Видно, начинается второй раунд в полулегком весе. Кыргызстан против Узбекистана. Вот
Первый раунд начинается, начался более активно. Сейчас осторожно начали бойцы. Вот была попытка пробить бэквист. Хорошо нырнул под руку и попытался сделать перевод. Узбекский боец. Чувствуется, что много сил отдали в первом раунде бойца. И с нашей позиции сейчас видно, как тяжело дышит Жакшибек, боец из Кыргызстана. Джахангир Гюр. Активных действий нет, и такое ощущение, что все 30 секунд так долго. Стоп, минута до конца второго раунда. Разменивается ударами. Без особо активных каких-то действий мы попробуем второй раунд. Ну, бойцы устали, и вот сейчас мы видим больше обозначение борьбы, чем саму борьбу. Просто вот так можно какое-то время постоять, перевести дух, восстановиться, попробовать восстановиться, накопить силу к третьему раунду. К третьему раунду, и может быть попытки вот такие в конце раунда взорваться, забрать концовку. И вот заканчивается и второй раунд. Ну что же, решающий третий раунд, у кого из бойцов больше осталось сил, у кого из бойцов больше мотивации, воли к победе. А сейчас именно на фоне усталости как раз будут решающими, определяющими именно морально-волевые качества. То, что бой подтопил, равный пропускает хорошую двойку от Джахангира Максат. Молодец, молодец! В лоб пришел сейчас удар. По моим ощущениям, как раз небольшое преимущество есть у бойца из Узбекистана. Согласен, доктор, активнее, больше он подавливает. Больше подавливает, попадает, острее атакует. И две попытки у него было удушающие. Во втором раунде. Ну что ж, есть возможность финишировать. Хватит силы.
киргизский спортсмен. Ну, как мы уже с тобой говорили, здесь можно это совершенно спокойно делать и 30 секунд просто потерпеть. В этот раз хватит ли времени, этот захват есть. Сдача! Сдается! И все-таки на исходе третьего раунда боец из синего угла. Джахангир Акбалоев побеждает в этом бою удушающим приемом. Приводит пока Максата в чувство. Думаю, еще на фоне усталости все это наложилось. И прием удушающий, и усталость. Но встает он, слава богу, на ноги. Мы ждем объявления результата. Безоговорочная победа одержит боец из Кириорда. Айтарда Джахангир Узбекистан. Самое главное на уважение. Это важно. Это спорт. Джахангир. Голова на Тарикай. Молодец. Капельный. Достойный. Победа. Стил. Амасахар. Ассаламу алейкум. Амайя. Я знаю, много анжан здесь. Спасибо, спасибо всем. Амджан, старый ТП. Я это победа. Мой брат Хасан Викинг Бабашли. Дыши. А это еще. Вот брат я рядом. Бахтияр, Шерзат. Спасибо вам тоже большое. Очень, очень много. Брат, вам тоже спасибо. Хороший боец. Спасибо за все. Организация. Снаваки вам. Вам тоже спасибо ваше. Всем спасибо. Это был Акбалоев Джахангир. Спасибо. От души. Максат, слушай, ты не расстраивайся. От души. Хороший бой, хорошую оппозицию. Расскажи, чего тебе не хватило. Ну и передай привет. Всем привет. Просто подготовка мало был. Один неделя встал, потом сказал. Всем удачи. Ну, ты молодец, мы будем рады тебя видеть снова. Так что давай тренируйся, готовься и ждем тебя на следующем турнире. Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, хуш келипсиңер. Мына Рустам Акаринг. Бүгүн жүдө эм чыралы бой аргазына баткыпты. Хамаларыңызга, боецтерге омбат тилейман. Ушбу главный бойга 30 000 рубль менин номумдан ким выиграет утса, Рустам Ака менен бирге келет. Табриклайм. 30 000. Фуркат Мухаммед, тизеза 30 000. Тот, кто выиграет. Газуйте. Хамага омат, боецтерге, рахматыңызга сизге. Габел, сизге ам рахмат от души. Эгениңиз үчүн хурсанмын. Анча жардам кылдыңыз. Габел, молодец. Рахмат, хамма боецтерге омат. Газыны басып, бирден бир звер-звер боецтер чыксын. Хамаларыңызга омат. Хуш келсиңиз, яңгыр. Рахмат. Ну что, приятный бонус на самом деле. Конечно. Дерешься, такой выступаешь, заявку оставил, прошел кастинг.
А тут бах, тут появился человек, который 30. А следующий... Не, если кто-то еще хочет поддерживать, да, мы готовы. Очень, да, дорогие друзья, мы всегда рады помощи, поддержке. Вы сами видите, какая работа у нас проходит, какая у нас открытая. У нас народная организация, народная лига, без какого-либо пафоса и трэш-тока. Так что мы вас ждем. E'tiboringizga Sankt-Peterburg shahridagi R3 Maximus Gym yangi sport klubi ochilganligini ma'lum qilmoqchimiz. Murabbiylik vazifasida esa juda ham ko'plab shogirdlarni katta sport maydonlariga olib chiqqan mashhur jangchi Maksim Kuldashev. Siz o'zingiz yoki farzandingiz bilan kelib ushbu sport klubida sizga qulay bo'lgan vaqtda shug'ullanishingiz mumkin. Bizning manzil Yelizarovskaya metro bekati yaqinida joylashgan bo'lib, Prospekt Yelizarova 36-uy. Keling, shug'ullaning va unutmang. Sport sog'lik garovi.